What's your first association when someone says Russia? Probably this, or this, or maybe even this. In reality, it's very difficult to generalize the whole country or simply to describe a Russian person, as we have more than 80 federal subjects and more than 190 ethnic groups. This time I came to Kalmykia, Russia's only Buddhist republic located in its European part. In the capital of Kalmykia Republic, city of Elista. Kalmykia is the Republic of Steppes, so it's always windy here, and even -5 today feels like -20. I was told that even Yakut people, who come from the coldest inhabited place of the earth, when they come here, they complain that it's cold. I can bear with any cold, but when it's windy, oh, I'm gonna find some drink to warm up. Not vodka. A day in Kalmykia starts not with coffee, but with jomba. Jomba is a Kalmyk tea. The tradition of brewing such a drink passed to the Kalmyks from their nomadic relatives, the Mongols. The drink is prepared from compressed briquettes of green, non-fermented leaves. Historically, raw materials for tea were supplied from China, but now this tea is imported to Kalmykia from Georgia. To make such a tea, you brew it with water, milk, piece of butter, spices, and salt, of course. But when Kalmyk people used to be nomadic, they made this tea not with butter, but with the fat of lamb and bones. A famous Russian writer, Pushkin, visited Kalmykia, and when he was in the yurt of Kalmyk nomads, they made tea for him, and in his novel he wrote, "Never I could imagine that an ethnic group of Russia could create anything more disgusting than Kalmyk tea." So let's drink for this beautiful morning. Hanging out in the capital of the republic with Kalmyk people, I decided to head to Steppes to find their close relatives and the founders of Kalmyk cuisine and traditions, the Mongols, that immigrated to Kalmykia along with their camels. Вообще часто катаетесь? Да, частенько. А куда вы обычно ездите? А ведь спасем. А когда вот такую погоду, холодно, да? Вот переезжать как горбам там так. Ага. И очень тепло бывает. А вам нравится жить здесь, в Калмыкской степи? Да, нравится мне очень, потому что здесь да. Люди очень добрые. Здесь нет же людей! Вот смотрите, вон сосед мой. Сосед где-то там за 500 километров, второй сосед там за 100 километров. Мне ему посадку, у него немного медленнее.
На медленный режим у него. Хорош. Спасибо. Наших родителей пригласили местные предприниматели совхоза работать по обмен опыта по животноводству именно с верблюдами. Ну, как с ними работать, как обучать, как доить, учить, как на них ездить, как вообще с ним ухаживать надо правильно. Вот с этой целью нас пригласили, и наши родители согласились и приехали сюда. Вы здесь занимаетесь именно разведением верблюдов, ну, да? Именно, да, верблюдами. И еще параллельно овец у меня держу, и все. А сколько здесь верблюдов живет? Здесь в стадах у меня около 80 голов. Всего 90 там весит маленький верблюжат. А верблюдов разводят для чего? Для мяса, шерсти и молоко даже. И еще с другой стороны, это как наши национальные достоинства, это наша порода. Наша культура, традиции связаны очень много с верблюдами. Мы на них кочевали. И тоже нельзя его, своего животного, бросать. This is the special breed of Bactrian camels that can live in the cold and in the snow like this. They were brought here 400 years ago when Kalmyk people immigrated here from Mongolia. Бора! Бора, бора, бора. Бора, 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 бора. Тебе нравится жить в Калмыкии? Они любят за ушами гладиться. Да? За ушами, а корни вот уши есть? Тебе вот так нравится, Бур? Прям вот под корнем ушами, за ушами. Потому что они не достают. Он такой спокойный. Да. А вы живете в юрте или в доме? Мы живем в юрте и доме тоже. В основном я живу в юрте, потому что это мой родной дом. Я там вырос. Потому ага. что, ну, юрту мы изначально сюда приехали, мы вообще везде земля, голая земля, вот только юрту ставили и жили. И потом уже постепенно уже дом построили, потому что летом от жары не могу опасаться. И здесь очень жарко бывает. 40 градусов, 50 градусов. Но вот наш район в Европе самая горячая точка считается. И вот поэтому и дом построили, чтобы от летом от жары опасаться. Тарю! Тарю! Пойдемте. Так, тут вход в дом, а тут в юрту, да? Такая уютная юрта. А ее здесь построили или привезли из Монголии? А мы привезли с собой из Монголии. Ты здесь живешь, живем, спишь, все да, делаешь, да? Все здесь мы кушаем, мы все здесь живем, мы кушаем. Как обычный дом. А расскажешь про ложечку? Называется вот цацл. Когда мы по утрам каждый день чай варим, и через вот эту палочку мы вот по отношению делаем к своим предкам, небом, землям. Мы вообще же тенгрянство, шаманизм, буддизм. И вот так каждое утро через эту палку вот кидаем в небо. И потом мы же сами садимся чай пить. А Диан, а вы сколько лет назад переехали из Монголии? 10 лет назад, 11 лет назад. А сколько вас тут живет? Нас шестеро. А как вы выучили русский язык? Не знаю, она сама по себе у меня. Потому что круг общения и рядом все люди на русском. А где круг общения? Тут степь и никого нет. В школе учился вообще. А где школа? В поселок проезжали, когда сюда ехали. А ты в школу на верблюде ездил? Не, по машине ездил. Ну, когда как, на лошади ездил я. А чтобы перед своими одноклассниками прохвастаться. Так, а это мы пьем калмыцкий чай или монгольский? Монгольский, калмыцкий у нас одинаковые, но все такие да? чай пьем. Один и тот же. То есть в Монголии точно такой же чай? Такой же чай пьют. И здесь в Калмыкии точно такой же чай пьют. А это бортский. Это жареный. Монгольские? Да, это жареный мука, можно сказать. А они жарятся как? Они на баранину жиру жарятся. Это обычные сухарики. Тоже монгольские? Да. Тоже на баранье масле? Да. Это мучной десерт, булмык. Топленый в масле обжаривается мука. А никогда не хотел переехать в Элисту? Или здесь больше нравится, в степи?
Да не, здесь мне нравится, потому что я здесь работаю. Я в лесу езжу. I got warm in a cozy Mongol yurt, and Adyan saw me off wishing me a white road, which for Mongols and Kalmyks means wishing good luck in travels. And then I was lucky, and I met a local Kalmyk man, Hongor, who offered to show me nearby steppes and its natural wonders. Это Калмыцкая пустыня. И вот мы находимся на одном из маленьких участков открытых песков, где мы впервые на всю страну заявили о себе. Провели у нас фестиваль барханов. Сюда приехали к нам соседних регионов. Это Burning Man? Ну, подобие. Ну, у нас круче. Burning Man по-калмыцки. По-калмыцки, да. Приехали к нам марафоновцы. Участвовали в забеге на 20 километров. В самой жаркой точке России пробежаться там 21-20 километров. Это тоже не каждый может. А почему? Кто-то говорит айраты, кто-то говорит калмыки. Ну, можно нас называть айратами, можно называть нас джунгарами, зюнгарами. Народ, который исторически был известен всем народам тем, что воинственный, при том, что малочисленный народ. Сейчас нас называют калмыками. Это название дали нам наши соседи, тюркские народы. Как в переводе означает отделившийся, отколовшийся. То есть айрат это на калмыкском, да? На калмыцком. А айрат. Калмык это? Ну, по-тюркски. А чем гордится калмык? Калмык, он гордится тем, что он и есть калмык. Тем, что мы находимся в уникальном месте. Это открытые участки степей, разнотравие, шикарное мясо за счет того, что полезные травы. Животные наши самые выносливые среди всех видов пород. Коровы, лошади, бараны и верблюды. Верблюды, единственные верблюды двухгорбые, бактерианы в европейской части. Мы гордимся тем, что мы играли роль щита для России. Может быть, без калмыков целостность России, как государственность такой огромной страны, и не было. И все границы России были под надежной калмыцкой конницей. Защита щита. Уралан! Уралан. Кстати, ура происходит от этого слова, да? Ура? Уралан. А в калмыцком? Это Петром Первым, когда он услышал, что калмыцкая конница так легко разгоняет вражеские войска, боевым кличем «Ура! Уралан! Вперед!» Петр Первый указом сменил боевые кличи «Виват» на «Ура!» от калмыцкого «Вперед!». Горловое пение на сегодняшний день исполняет многие кочевые народы, славятся на первом месте это тувинцы, якуты, буряты, монголы, алтайцы, но наш народ считается по популяризации на последнем месте. Хотя идет возрождение, идут мастера-классы, учат детей, но его учить не надо, потому что она у нас генетически сидит внутри, и тем самым мы являемся родоначальником горлового пения, потому что в природе чистые горловые звуки издают единственные животные, это сайгаки. А мы являемся единственным полигоном в России, где обитает сайгак. Именно подражая сайгаков, калмыки начали исполнять горловые звуки. Ну, подобие вот такого. Это взрослые самцы и самки исполняют. Эти звуки отпугивают хищника, стрессово влияет на волков, что они разворачиваются и уходят. Звуки считаются исцеляющими, то есть при заболеваниях, когда человек поет, он тем самым исцеляет. Поэтому у нас наши священнослужители, ламы, исполняют, читая мантры, именно в горловом стиле. Степь свою выйду и песню сложу о том, как я ветром привольно дышу, о том, как мираж меня вдали зовет, о том, какой славный живет здесь народ. Ой. Мы находимся в самом уникальном на сегодняшний день месте нашей республики. Это достопримечательность наша маленькая. Горящий источник. Артезианская скважина, которая была выкопана в 1960-х годах в поисках нефти и газа. У нас близко расположены подземные воды. Трубу воткнули, и вода начала подниматься на поверхность, сопровождая его метаном. Объем
Можно прямо туда засунуть руку? Прямо двумя руками. Давай еще раз. Вот. Вау. So, I've spent quite some time in Kalmykia, but still I probably need to come back one day because I haven't seen everything. For example, in April they have a very famous in Russia tulip festival. In summer there are so many more places to visit, but now it's time for me to leave. But this is only the beginning of my video series this winter, because I'm starting a new winter trip in Russia. Today I'm heading to the bordering republic with Kalmykia further north, and then I will be going further north and north and north. So see you guys soon, and guess where my next video will be from. Oh, and I wish everyone a white road wherever you go. The main feature of Kalmyk people is that they love and always remember their history. In Elista, people have found a unique balance between nostalgic memories and a dynamic present. Perhaps the main feature of the locals, though, is to appreciate what they already have and not to chase after success and infinite desires. And maybe that's the kind of a trait that you want to borrow for yourself from these people.